первые их чеченские песни. А мы берет на лоб надвинем, и автомат за плечи кинем, и с улыбкою веселой мы будем жечь чужие села. А мы повыше закатаем рукава, и всю Чечню мы раскидаем на дрова. Мы будем водку пить, мы будем жечь плакать, на совесть нам, конечно, наплевать. Здесь ты сейчас не постреляешь, конечно. Да, здесь в Аргуне хорошо постреляли, и по нам постреляли в Аргуне. И вы постреляли. Стояли рядом с утра, 2 пули. Ответственный по обслуживанию В стене, блядь. Ну а здесь тишина, да? Ну я туда сотку и выложил ее. А там мужик лежит, уже улыбается на 3-м этаже. Пусть стреляет, да? Теперь не стреляет уже. Не правда ли? Такая солдатская лирика, а вернее ненависть, режет не только уши, но и души наши. И быть по-другому не может, потому что все это негуманно, а все негуманно и противно нормальному человеку. Впрочем, если его не бросают выполнять свой долг перед Родиной туда, где понятие гуманизма само по себе чуждо, потому что война, потому что на ней либо кровный враг, либо кровный брат. И солдату необходимо учиться уметь ненавидеть врага всей душой, а стоять одной ногой в гуманности, а другой в жестокости, и необходимости применять насилие нельзя. Между ног будут бить, и больно, и ты будешь убит. Собаки, кошки мертвых едят. Да? Да. Это в Аргуне, да? Да, у нас пацаны пошли наверх туда в дом и нашли мужика, и кот черный у него Губу нижнюю оттягивал. Где уже? Зрелище не очень Да, приятное. уже ел. Поэтому здесь Заходишь, кошек это уже. заходишь. Слушай, ну так мужики что, спокойно уже к этому относятся, да? Да, что это уже Уже в порядке всё. вещей. Заходишь в гараж, а там новенькая 6 стоит. Ну что с ней делать? Берешь муфту, на туда только двери в разные стороны. Так приятно. Ни себе, ни людям. Это К этому всему уже привыкли. Уже привыкли.